Это моя семья. Вот я, вот мама, а вот папа. А это наша собачка Жучка. Мы живем в большом доме за городом. В нем целых 2 этажа. На нашем участке растет много-много орешников, с которых мы каждый год собираем целые ведра орехов. В нашем саду очень красиво. Папа постоянно подрезает ветки, чтобы деревья выглядели опрятно. К концу сезона у нас собирается большущая гора веток. Тогда папа выкладывает вокруг них камни и устраивает костер. Он говорит, что так быстрее утилизировать. Вот мы всей семьей сидим у костра. А вот искра попала на орешник. Не экономь время, чтобы не сэкономить жизнь. Утилизируй сухостой правильно.